Ты мой брат, кого звать белорусом, родной мови своей не цурайся. Як не зрокся я его под примусом, так и вольни теперь не зракайся. Ад дядоу и ад прадядоу, братья, гэты скарб нам один загаваўся. У селянской аграбленной хате только ён не забраны остался. У старину белорус не подданы, господарь был сам над собою, и далеко у свете был знаны за литовской и ляской землею.